Добрый день, с вами Центр здоровья Витал Райс, город Владимир. И сегодня у нас в гостях наша любимая посетительница Галина Сергеевна. Здравствуйте. Здравствуйте. Галина Сергеевна, сколько на данный момент раз вы ходите к нам в центр? На сегодняшний день 85-й. 85-й раз. У вас спине уже стало легче, знаю, Да. Получается, сон улучшился, прошли головокружение. Но сегодня хочется поговорить о другом. У вас была проблема с бронхами, Да. то есть как это вас беспокоило, как долго и чем вы лечились? Ой, беспокоило меня очень долго. Я даже не Что помню. у вас было? Ну что-то, видимо, я когда-то перенесла воспаление легких на ногах, как обычно. Придешь к врачу, все хорошо, все чисто. Рентген сделали, легкие чистые, легкие не болят, а у меня боль не проходит. У вас болело и вы часто кашляли? И я постоянно, особенно по утрам. Особенно по утрам. Утром встаю, прежде чем мне что-то сделать, я откашливалась по 10-15 минут. А сколько лет или сколько времени Ой, это продолжалось? Много. Лет 5 это точно. 5 лет. Вы говорили, что у вас мокрота не отходила. Не отходила, Не да. отходила мокрота. Потом я, когда стала сюда ходить, я приобрела трансформер. И где-то через 4-5 сеансов я почувствовала, что мне стало легче дышать, и откашливаться стала я. Заметили, что Да. мокрота стала отходить? И болей таких не стало. И уже одышка не такая стала, я как легче дышать стала, я даже подниматься стала на 4-й этаж без передыха. Ой-ой-ой, постепенно заметили, что отхаркивает, меньше стали боли и даже перестала одышка. Да. Вы трансформером прикладываете на грудной грудь, отдел. прям вот сюда, вот на это. На какой температуре? На 40 градусов. И Сколько раз в день и по времени? Сколько? Обычно как-то после обеда я вот как отсюда прихожу. Тут один раз в день? Один или два даже. Даже на самую ночь бывает это самое. И даже на всю ночь? Нет, не на всю ночь, а на час, даже на час, иной раз и усну. Мне так хорошо становится, потому что все и мягкое, это самое, все. Сколько вы уже пользуетесь трансформером и сколько уже эта болезнь вас не беспокоит? С конца января. С конца января. С конца января это получается примерно 3 месяца. Да, февраль, март, апрель, да. 3 месяца пользуетесь трансформером и 3 месяца уже одышки, получается, нету боли. Практически нет, да. Боли нет, кашля нет. И кашля. И главное, нету кашля. Да, спокойно встаю, безо всяких. Вы были у врача, вы проверяли свои легкие. Да. Сказали, легкие чистые, все, у вас ничего нет. Я говорю, как я ничего нет, если у меня болит. Было. Да, раньше. Очень хорошо. У меня такой вопросик. Когда вы к нам пришли, надеялись ли вы, что с этим вам тоже поможем? Да, я надеялась, что что-то будет, какие-то будут изменения. Первые, как я пришла, меня сразу положили на ковер первый день. А у меня коленка как раз в этот день разболелась. Я полежала на ковре, встала, как будто у меня тут и не было ничего. С одного раза? Да, почувствовала, что вот легче стало, я пошла уже легче. Это я еще ходила туда, на Устиноват. Здорово. Спасибо, очень рады за ваше улучшение. Продолжайте пользоваться, будет еще лучше. Будет еще лучше, спасибо.